Всем йоу, ребят, вы на моем канале. Канал Кашель, Насморк, Понос. Вот такой у нас канал, ребят. Кашель, Насморк, Понос. Короче, пиздец. Ой, извините, детям лучше его не смотреть, а то детям от родителей будет жопа. Короче, ребят, сегодня я вам покажу так. Время 18. Ой, 8:41. Да. Просто плохо, ребят, видно. Не, ну вообще. Я не понял. Что это за хрень? Куда ты пошел, скотина безмозглая? Тут ты скотина безмозглая. Вот мой брат, Ребят, с который вами сказал. канал Кашель, Насморк, Понос. Ты уже говорил, заебал. У Сереги Кашель, Насморк, Понос. Он вас хотел решать. Че ты пиздишь? На YouTube выложишь, потом пиздец. И чего, папа не смотрит его? А там в комментах напишут: ты чё, а мамка? А скажу, она ничего. Да сумочка. Плохо, ребят, связь, короче. Ну все, конец.